хочу обратить ваше внимание, что э, э, главной сутью реформы, основном реформы, которые были сделаны в последние годы, начиная с 2010 2011 -го, 2013 года, основной, основной целью этих реформ была, да, что система, новая система была ориентирована на нужду потребителя. Если в предыдущие годы основной целью если основной целью реформ в Грузии было то, что как можно больше заполнять бюджет страны и как можно больше поднимать эффективность извертия налогов, то последние годы года внимание против, за было обращено на то, что система делает более ориентированной на а, нужду бизнеса, на нужду потребителей. А, целью было, что создать гибкую систему, которая, с одной стороны, конечно, устраивает государство, что, да, конечно, заполняет бюджет, но с другой стороны, что система была такой гибкой, что она устраивала и бизнесу. А, что процедуры а, и бизнес-процесс, которые связаны с подачей декларации, административные услуги, которые им надо было в этой сфере делать, чтобы эти процедуры были как можно раздачнее. Вся информация, которая хранилась в базе данных службы доходов и информация, которая нужна была для бизнеса, чтобы эта информация была доступна, легко доступна, и как можно сделать систему таким, что как можно больше исключить субъективное влияние сотрудника службы доходов на бизнес-процесс и с помощью этого, с одной стороны, уменьшить бюрократию, с другой стороны, конечно, уменьшить коррупцию и как-то сделать систему таким, что сделать превенцию, чтобы не только уменьшить, чтобы оно не давало возможности сотрудникам выработать какие-то схемы с помощью дополнительной бюрократии и так далее. Ну, конечно, самая первая реформа, я хочу отметить, что и в Грузии тоже, как и сейчас в Украине, количество налогов было очень много. Вот Где-то в 2003 году 26 видов налогов было у нас в Грузии. И самая первая реформа, могу я сказать, самая легкая реформа была то, что мы снижены количество налогов. И вот уже в 2004 году, или только из этих 26 только шесть наименований налогов, которые там перечислили. А, да. Конечно, ну, оставили подоходный, подоходный налог. Еще обратите внимание, что подоходный налог вместе с социальным налогом в 2004 году составлял почти 40 процентов и потом постепенно постепенно с каждым годом а, снижали процентную ставку этого налога. И вот начиная уже с 2009 -го года подоходный налог 20 процентов. А, корпоративный налог – это налог на прибыль, НДС, налог на собственность, а таможенный налог и Сейчас сказал, что сейчас в Украине идет очень серьезное обсуждение, обсуждение насчет того, что снизить количество налогов, там есть несколько вариантов, предложений. за одним вариантом там до 8 доводится, за одним вариантом там до 9 доводится. Но сейчас просто я хочу сказать, что это и в Грузии так было, и тут тоже это так будет в Украине, что сейчас только с помощью вот от, одной от этой реформы, что количество налогов снизили до 8 до 9, сказать, что от этого сразу же изменится ситуация, что бизнес сразу станет платить все налоги абсолютно и, или с другой стороны сейчас правительство сразу начнет снижать процентную ставку этих налогов и откажется от прибыли бюджета, это так, конечно, не будет. Снизит Количество налогов это очень просто. Самое главное потом э, подниматься эффективно с изъятием налогов в конкретное направлении, которое потом даст возможность справиться с курсом времени. Если, допустим, э, какие-то налоги очень хорошо э, взимаются и от этого выполняется бюджет, что можно было э, снизить процентную ставку некоторых других налогов. А вот в Грузии, например, допустим, начиная уже с 2004 -го года, Правительство и Министерство финансово а, реалистично сделали налог НДС и сказали, что все, начинаем более тщательно контролировать таможенные пропуски, чтобы а, таможенные налоги и НДС были уплачены, чтобы ну, искоренить оттуда вообще коррупцию, бюрократию и с другой стороны тоже увеличить эффективность и контроль над счетами в НДС. С помощью того, что это было правительство, более шло сверху, со стороны правительства, и все очень хорошо контролировалось, а сразу же там через два года получили очень серьезный эффект, с помощью которого очень сильно вырос доля НДС, бюджет, и с помощью этого мы уже смогли сделать реформу насчет подоходного налога. В Грузии раньше существовал социальный фонд, не социальный налог, но потом Правительство решило, что для того, чтобы Грузия целой страной, которая может привлечь к себе инвесторов, невозможно таким отоходными социальным набором. Потому что когда в сумме получается, что я выплачиваю зарплату своим сотрудникам и получается, что я должен избежать 40% от них, ну этим никак невозможно привлечь инвесторов. Поэтому э, правительство Грузии решило, что вообще было упражнено социальный фонд и было принято решение, что надо какие-то социальные э, обязательства исполнять, это исполняем из бюджета и никакого социального фонда, никакого дополнительного социального, э, социального налога. Так что вот в конце, с помощью того, что в некоторых налогах у нас был очень хороший эффект, мы снизили процентную ставку суммарно-процентную ставку подоходного налога, а мы сейчас у нас 20%, и думаем, что это 20% как раз Именно та ставка, которая очень приемлема для бизнеса, и ситуация сейчас в Грузии, не могу сейчас сказать, что у нас очень маленькие налоги, с помощью которых мы не но наши налоги чуть-чуть ниже, чем, допустим, среднеевропейские процентные ставки.